На меня напал э, Полищук Владимир Андреевич. Я ранее работал у его менеджером. Он начал до меня бежать э, до двери. И, соответственно, начал разбивать окно, так как я заблокировал э, двери. Э, он разбивал, разбил мне окно, окно и, соответственно, хотел э, ну, ну, до меня там, драться и там, так далее. Э, мне пришлось э, воспользоваться... То, э, Травматическим оружием я ему нанес несколько выстрелов в руку, в левую, но это его не остановило. Вот вы зараза перекрутили, ну выводы ТМНС, ну честно скажу. Дана інформація зареєстрована в єдиному реєстрі досудових расследований за ознаками частини 1 статті 186 Кримінального кодексу України. Це грабіж.